фартук из пластика, там ЛДСП, 5 метров длина. Как его будем переть наверх, я не знаю. Моя личная рекомендация — укладывать плитку после кухни. По мне, это идеальный вариант. Он лишит вас бортиков. Плитка будет на столешницу укладываться после монтажа. Соответственно, там не будет никаких зазоров. Третий вариант, понятно, это если у вас кварцевая столешница, можно сделать стеновую панель кварцевую. Но там цена вообще улетает уже в космос. Берете у нас образец цвета столешницы, подбираете плитку максимально в цвет столешницы, обращайтесь к нам, мы рекомендуем парня, который 200 нам кухонь с плиткой сделал, поэтому делать так надо.